Сейчас прокатываю профильные трубы. Попросили сделать 100 завитков, ну и всяких различных запятых. И тут появился дополнительный звук. Мне и так до этого как бы непонятные звуки были, а сейчас еще более непонятные. Сейчас покажу. Вот вы слышали? Там какой-то скрип или что, никто не знает, что с этим поделать. Я, конечно, понимаю, надо разобрать, посмотреть все, но прежде чем все это делать, я сначала спрошу, может, у кого тоже была такая проблема. Сейчас еще раз покажу. Так что вот.